Ключевейшие проблемы. Рынок не заработал, анбандлинг не проведен. НАК и газ это вообще территории. Ну Но это, это беда государства, это бельмо, это нарыв, который немедленно надо уничтожать. Руководители НАК и газа должны на э, допросах показать, кто им давал преступные эти наказы и отвечать по полной строгости. И необходимо ломать эту ситуацию и действительно создавать рыночные прозрачные условия. Другого варианта нет. И без вмешательство в президентской вертикали со своими абсолютно законными конституционными полномочиями, сломать это силами премьера, коалиции, каких-то депутатов, следственных комиссий в нынешних условиях невозможно. Это говорю, вот я вам, я Алексей Кучеренко, человек, который очень опытный и много знает, имеет информации для того, чтобы утверждать это. Если вы мне верите, прислушайтесь, пожалуйста, и вы, и господин Герус, и господин Зеленский, и все советники. Я не желаю добра Э, вер, вернее, извините, не желаю плохого нашему новому президенту. Знаете почему? Потому что я не желаю плохого ни себе, ни своим родным, ни своим детям, ни вам, дорогие украинцы. И поэтому нам все-таки нужен адекватный, полноценный президент со своим институтом президентским, со своими полномочиями, которые прописаны на сегодня в Конституции. Будет другая Конституция, будем обсуждать дальше. А теперь пока, э, да, нам включили Андрея Никончука я, э, по телефону. Я с удовольствием вам его представляю, это эксперт и кандидат юридических наук, который... Андрей, добрый вечер. Здравствуйте, Андрей, смотрите, быстро с вами, у нас не так много времени. 1 мая надвигается закон про новый про ЖКП. Чего нас там ждет? Вы сегодня очень интересные материалы разместили у себя на страничке и фактах, если не ошибаюсь. Давайте вот я вам передаю слово, что ждет украинцев, что у нас там, обон, плата, пени, штрафы и так далее. Конца света 1 мая не наступит, но в то же время новый закон, так же как и закон про коммерческий учет тепловой энергии и водоснабжения, дает возможность выбора нам, как потребителям, как себя вести дальше. Либо смириться с тем, то как есть, и таким образом мы будем участвовать в процессе посадки на шпагат жилищно-коммунальной системы и требовать от нее мы по большому уже счету ничего не сможем. Потому что так, так гласит закон, так гласит идеология этих законов, которые была принята Верховным Советом в этом составе, в котором он сейчас есть. Но в то же время эти законы дают возможность выбора этих четырех моделей взаимоотношений между потребителями, вернее, с потребителей, в данном случае говоря, подсообщество, я подразумеваю со собственником многоквартирных домов и операторами предоставления тех или иных услуг. А теперь, и, если, угодно, если перевести на простой, простой язык, Андрей, извините, если перевести на простой язык, люди, которые живут где-то у себя в домах, и они считают, что это коммунальные дома, должны наконец все-таки понять, это дома не коммунальные, а это дома их, и они не просто там жильцы, они совладельцы, и они еще потребители. И новый закон он от, им дает очень широкие полномочия по выбору модели, да, оказания и управления личным фондом и оказания тех, услуг. Скажите, Андрей, вы общаетесь очень плотно в Голосеевском районе, ну и по всему Киеву с киевлянами. А киевляне, ну и это касается всей Украины, а киевляне понимают вообще суть этого закона? Они готовы к этим рыночным условиям? К сожалению, пока нет. И прежде всего потому, что информационная кампания со стороны государства, если сказать хромает, означает не сказать ничего. Она почти отсутствует. Потому что тот уровень информационной волны, который бы должен быть присутствовать в средствах массовой информации и разъяснять людям, показывать преимущества, то, как это должно быть, он абсолютно отсутствует. И лишним доказательством этого есть те подзаконы нормативно правоакты, которые продуцируют действующий Минрегион, которых Абсолютно невозможно разобраться. Кому? Почему? Потому что обрести понимание того, каким образом те же потери будут распределяться внутри дома между потребителями, в зависимости от того, передают они показания, не передают. Есть ли них счетчиков, почти невозможно? Андрей, я это вас услышал. А как, создавать... вы, как вы считаете, вы взрослый человек? Это случайно так получилось, что людей не готовили к этому, или это сознательная политика? Нет, людей просто-напросто выбросили в условия тихого капитализма. В дикий рынок, как я его называю, и дают возможность либо утонуть, либо попытаться выплыть. Поверьте мне, все это превратится в утонуть, что будет сродни падающим лифтам, текущим крышам и техногенным катастрофам. И последний вопрос к вам, и буквально минуту я вам даю, чтобы я еще успел прокомментировать. Боятся ли украинцам пени и штрафы, вот эти, которые заработают с 1 мая, 0,01% за день просрочки? Это не та пеня и не то штраф, который следует бояться. Бояться следует там факт его применения. Потому что сегодня это абсолютно ничтожные цифры, которые можно воспринимать в виде определенного товарного кредита. Но в то же время ничего не, поменяет, не помешает законодателю банально увеличить сумму или процентаж этих штрафных санкций, скажем так, при факте их наличия в действующем законодательстве. Андрей, я очень благодарен. Я вас обязательно буду подключать к своим эфиром. Мы должны разживать людям. И, по сути дела, на добровольных началах, пользуясь эфиром Ньюсва, на коммерческого канала, мы за государство будем с вами выполнять эту функцию. Потому что эти импотенты, они сознательно не делали этого. И я сейчас объясню киевлянам и всем украинцам, почему. Андрей, я с вами прощаюсь. Спасибо. Так вот, запомните, пожалуйста. THANKS нас с вами, в подавляющем большинстве, специально держа или продолжают держать, как баранчиков. Причем это не только центральная власть, это и политика Киевской городской державной администрации. Лично Кличко, но ничего, это Кличко дал на откуп Пантелееву и всей этой коммунальной шобли, которая там управляет в Киеве. Задача одна, чтобы мы с вами, киевляне, как можно тупее были и были не готовы к этому всему. И в это время коммунальные дирекции, Киев Теплоэнерго будут продолжать нас с вами грабить так же, как они продолжали. делали это последние годы. Под лозунгами форм, прочей белиберды, теплых кредитов. И я в этой связи напоминаю то, с чего начал. Покажите вот эти фотки суда. Вот смотрите. Мы выиграли суд. Мы доказали в суде и выиграли апелляцию, что тарифы от Кличка в Киеве, они такие же самые по всей Украине, если есть желание, пишите мне, я вам помогу отсудиться. Вот юристка Вита Струкова, она вам поможет точно так же отсудиться и выиграть у себя. Они незаконные. С нас с вами собирают огромнейшие лишние деньги. Это только лишь по статье содержания домов и придомовых территорий. В год это приблизительно сумма полтора миллиарда гривен. Полтора миллиарда гривен, которые могли бы пойти на ремонт, на наши внутренние сети, чтобы они не рвались, не затапливали соседей, на крыши, на подъезды, на лифты. И Кличко, лидер политический, великий наш стратег, который из Давоса и из Дубая не вылазит. Вы думаете, он собирается выполнять решение этого суда? И вот мы сейчас в суде будем защищать жителей Оболонского района, потом и всех остальных районов. А я вам гарантирую, дорогие киевляне и украинцы, первым моим обращением, как главы спилки с властниками житла Украины к новообранному президенту Зеленскому будет одно. Господин Зеленский, приведите, пожалуйста, в чувство своего подчиненного главу Киевской городской державной администрации, назначенного указанным президентом Кличка, в чувство приведите, накажите выговором и увольте всю шобу коммунальную, которая цинично продолжает грабить киевлян. Я надеюсь, Пантелеев и компания меня услышали. До, свидания. С вами был Алексей Кучеренко. И это все, я говорю, не только для киевлян. Эти модели работают сегодня по всей Украине. Поэтому передаю привет Харькову, Одессе, Днепропетровску, Запорожью, Львову и всем остальным городам Украины. И я думаю, вот эти вот борьба за наши общие интересы объединит нас, невзирая на усилия политиков, которые нас хотят сегодня разделить. 25% туда, 75% туда, белые, зеленые, синие. Мы объединимся, дорогие украинцы, потому что нас продолжают грабить бандиты и олигархи разных мастей, разных мастей. Но мы победим. Спасибо. С вами был Алексей Кучненко.